If you marry well, Если хорошо выйдете замуж you или become a женитесь, worshipper. вы станете If поклонником. you don't marry well, А если нет, you become an то intercessor. будете ходатаем. The time you're supposed to pray for souls, То время, которое вы должны тратить, молиться за душ, you'll be praying that the Lord should change your spouse. вы будете молиться, чтобы Бог изменил A вашего. wrong marriage В неправильном браке is the beginning of hell on earth. это начало ада в миру. A wrong choice in marriage, Неправильный выбор в браке, you will start living hell on earth, whereas you are planning to go to heaven. вы начнете жить в аду на земле, как вы стремитесь к небесам. Marriage is hard work. Брак — это тяжкая работа. Even if it's the will of God, Даже если это воля Бога, you still need to work hard. все равно нужно сильно работать. You still need to obey the principle to have a successful marriage. Все равно нужно подчиняться принципам брака. Go and look at all our father in the Lord, how they started, how they were looking. Идите и посмотрите на все наши отцы в Боге, как они начали. The most important thing is that the person fear God, he loves Самое God. важное это, что человек боится Бога, When любит Бога. you get married, you start loving him, you start blending, Когда вы выходите замуж или женитесь, вы начинаете shaping любить друг him, друга. nurturing Вы him. начинаете воспитать его, He stays in the помогать glory ему, of God. питать его. Smile, Улыбайтесь, smile. улыбайтесь. You are in the service, you don't smile like you are chasing demon. What is the Вы problem? в служении не улыбаетесь, как будто вы изгоняете беса. Not everybody that says hello to you want to marry you. Please smile. Не каждый, кто улыбается вам, хочет за вас выйти, Some of you, you хочет tell your жениться на friends, вас. even the brother want to come is afraid. Want to come is afraid. Иногда у вас такое лицо, даже брат боится подойти. And you say nobody. И You вы yourself, you говорите, look like a нету никого, а вы сами выглядите как... hello. Smile. Greet people. Улыбайтесь, Be polite. будьте Have the вежливыми, heart of service. имейте сердце May I слуга. help you? How are you doing? What's your Привет, как name? дела, как твое имя? It's not doesn't mean that you need something. Listen, Послушайте, sister. сестрам, Learn to smile. Nobody is fighting against you. Amen. научитесь улыбаться, Smile. никто против вас не воюет. Amen. Улыбайтесь. The blessing are in Zion. Fellowship Благословение in в Сионе. Zion. Общайтесь в Don't Сионе. run away after service. Не убегайте после Be служения. humble. Будьте смиренными. Avoid prejudices. That brother, he greeted me today. What does he want? И не давайте так, о, этот брат, он сказал привет. Что он хочет от меня? Hello. Привет. What's the problem? What's the Какая problem? у вас проблема? Hello. Am I delivering somebody this morning? Я освобождаю кого-то этим утром. Listen, if you are not approachable, nobody will approach you. Послушайте, если к вам не можно подойти, то никто не будет подходить. Even if God tells to the person that you are the one, he will fast. When he sees your face like gaga, he just run away. Say, Даже и когда Бог откроет, что это тот человек, и он будет поститься, когда увидит ваше лицо, он let me просто not carry убежит. what I cannot handle. Он скажет, нет, я не могу это. He say, if this one is like that in church, how is it going to be when they're going to be Если она in the такая в house? церкви, то какая она будет в доме? Sister, smile. Amen. The Lord will give you a blessing in Zion. Amen. Бог даст благословение в Сионе. I believe that Rachel, I believe that Rebecca, I believe that Ruth were smiling. They Я were верю, что hospitable. Руф, Ревека, что они улыбались. For somebody, a Yes, stranger ma'am. to come and talk to them and they answer so politely, I believe that it was their lifestyle. Чтобы кто-то посторонний пришел и так вежливо общался, то у них жизнь такая была. Some of us, when a number that we don't know call us, hello, who are you? What do you want? Who give you Некоторые my из нас, number? когда кто-то звонит нам, мы думаем, кто ты? Что хочешь? Is it fight? Это война? Борьба? We don't know how to answer Мы не politely. знаем, как вежливо отвечать. Hello, good afternoon. Привет. May I help you? Добрый вечер. Можно помочь вам? Who gave you my number? What do they want? Кто дал вам мой номер? What is that?
What is doing Что you? это? Что вы делаете? What is doing you? What is doing you? Somebody even meet you on the street, not in church. Hello, sister. Do you know me? How you? Кто-то на улице вас встретит и скажет привет, а вы говорите, вы знаете меня? Кто вы? The sister in that church, when you greet them, they do like they've seen demon. Me, I'm not И greeting сестры them. так делают, в церкви делают, как будто беса увидели. Hello. Avoid prejudices. Avoid prejudices. Not everybody coming, greeting you want to marry you, please. Не каждый, кто говорит вам привет, хочет за вас выйти And замуж. even if they want to marry, жениться. you never know. You never know. И даже если хочет, вы не знаете. Ruth never knew that she would marry Boaz. She never knew. Руф не знала, что она ведет за вас. Never. You never Она не know. знала, вы не знаете. Lord, help us in Jesus' name. Пусть Бог нам поможет во имя Иисуса. After seeking, looking, we are going to wait. После for того, как вы wait. искаете, ищите и смотрите, подождите. When God starts leading you through any of the means we talk about, Когда Бог начинает вести вас любым способами, которыми мы говорили, or if you have noticed someone with you, you believe that God wants you to, и вы заметили кого-то marry? и верите, что Бог хочет, чтобы вы вышли замуж или жениться, please slow down. пожалуйста, притормозите. Slow down. Притормозите. Get confirmation from God. Pray and fast. Получите подтверждение от Бога. We are talking Молитесь, about поститесь. marriage. Мы говорим сейчас о браке. We are talking about something that's supposed to be chill. We go to heaven. Мы говорим о чем-то, с чем вы пойдете в небеса. One, subject the relationship to God. Первое, подчините отношения к Богу. Bring it again before God. Don't rush. Bring it again. Принесите before- это снова перед Богом. Proverbs 14:12 says, Притча 14:12. "There's a way that seems right to a man, Есть пути, которые but his кажутся end is the человеку way of death." прямыми, но конец их путь и смерть. Good news says, Другая версия говорит, you think it is the right road. вы думаете, что это правильный путь. No, you think it's the right road, but it may lead to death. То, что вы думаете, это правильный путь, но оно может вести к Don't смерти. rush. Не торопитесь. Bring it before God. Принесите перед Bring Богом. it before God. Father, Принесите you перед said Богом, this. Отец. Is it you? Ты сказал это. Confirm. Это ты? Подтверди, You can подтвердите. even involve other people. Please help me Вы to даже pray. можете с другими молиться. This is what I'm receiving. Это то, что я Can you help me to получаю. pray? Вы можете помочь мне молиться. You must be fully persuaded. Вы Please. должны полностью знать, 100%. Maybe not. I don't feel. Вы должны быть убеждены. Philippians 1:6. Филиппинам 1:6. Being very confident in this thing, you must be confident. You must be 100% sure. Будучи уверены в том, вы должны быть 100% уверены. You must have the peace of mind about that person. У вас должен быть мир об этом человеке. No fear, Нет, без страха, no pressure, без давления. pressure from yourself, Без давления от pressure себя, from the people around you. без давления от людей вокруг. That is wait. Ждите. So God must confirm it. Бог должен подтвердить. You must be convicted. Вы должны быть убеждены, Have the peace of mind. иметь мир на сердце. And lastly, I want to share with us the approach in И this church. последнее, я хочу поделиться подход в этой церкви. As soon as the bro has prayed Как только брат помолился, and he has gotten the confirmation, и он получил подтверждение, he has the peace of mind, у него мир в уме, he's supposed to inform the pastor. он должен сказать пастору: I've gotten the confirmation, я получил подтверждение, I've prayed, я молился, I'm supposed to inform the pastor. и должен сказать пастору. Why? Because the pastor knows who is single, who is not single. The fact that you Почему? don't see Потому people что- around doesn't mean that they're single. Пастор Amen. знает те, которые не в браке. There are some people they are here, but that their future partner is somewhere else. Amen. Некоторые люди, они здесь, но их будущий And I- партнер в другом месте. And I told you that you can have vision and revelation based on your desire. Amen. И я сказала, можно иметь видение и прочее, So и don't go and see the сны sister, на основе please. своих желаний.
come and tell the pastor. Поэтому, пожалуйста, пригодитесь и Pastor will скажите tell пастору. you, И пастор is вам it скажет, red? Is it green? это красный или зеленый. Then the pastor can call both of you together. Потом пастор может призвать вас вместе. Somebody say her. Maybe you have the confirmation that is the person. So what is her again? The Если train у has вас есть started going on. подтверждение, What вы are the можете children doing? прийти. That one say, wait, be sure. Because we are going to Поэтому мы call you говорим, together now. Say, подождите, потому что мы вас вдвоем позовем. Brother Bob. Брат see, Боб, Sister Lagbaja. сестра Лабаджа. Brother Bob says that is you. И брат Боб говорит, что это ты. Amen. Аминь. Please, brother, I'm talking to the Пожалуйста, brother now. брат, я сейчас к братьям обращаюсь. After the pastor is talking to you, if the pastor did not call the sister, После того, как пастор с вами общается, он призовет сестру. please, when you go and see the sister, А, пожалуйста, когда вы пойдете встретить сестру, don't over spiritualize the thing, please. I beg you. не делайте это слишком духовным. I was praying, then three Я angels молился, came, and 3 ангела пришли, and they brought you. и они привели тебя. Oh, the brother who said he was working with a sister, Или брат скажет, он ходил they с were in the сестрой. same fellowship, Они вместе были в одном собрании. going back from the service. Шли обратно от служения. He told the sister, Он сказал сестре, Sister Lagbaja, сестра Лабаджа, I'm getting married in 6 months. я через 6 месяцев выхожу, женюсь. She asked, with who? Она сказала, с кем? With the lady walking by my side. Он говорит, с той женщиной, которая рядом со мной идет. Don't spiritualize it, please. Не делайте это слишком духовным. Simple. Просто. Sister Lagbaja, Сестра Лабаджа, I love you. я люблю тебя. I've prayed. Я молился. God says you are the one. Бог сказал, это ты. Go and pray. Иди молись. Simple. Просто. Sister Lagbaja, Сестра Лабаджа, I see you, I love you. я вижу тебя, я люблю тебя. God says you are the one. Бог говорит, что это ты. I want to marry you. Я хочу выйти за Go тебя, and pray. жениться за тобой. Идите, молитесь. Hello? Don't spiritualize this thing. Don't go back. You come in from the sister speaking in tongues for hours. She's waiting for you. Go direct to the point, man. Не делайте слишком духовно. Вы молитесь на иных языках часами, она ждет вас. That is why the sister said that the brother in the church, they are not romantic. Because if people Поэтому are сестры spiritualizing, говорят, что мужчины не романтические, you are потому что spiritualizing слишком what you are not духовно все supposed to делаете. spiritualize. Вы делаете духовно то, что не надо делать. You are spiritualizing this thing. Is God who is going to stay with the marry the sister? Is it God or is it you? Кто будет в браке входить с сестрой? Is Бог? it God or is you? Even if God Это shows ты. you, Даже если Бог Sister покажет. Lagbaja, I Сестра love Лабаджа, you. я люблю тебя. I've prayed. I Я received молился. my confirmation. I want to marry you. Simple. Я получил подтверждение. Очень просто. I'm delivering the brother this evening. Освобождаю братьев сегодня. Hello. Direct to the point. Amen. Direct to the point. Direct to the point. Все сразу к теме переходите. Another point to the brother. Следующее, братьям, что хочу сказать. You have prayed. Вы молились, You have received your вы confirmation. получили ответ. And you are going to bring this bombshell in front of Sister Lagbaja just like that after service. Allow her to also go and pray, please. Don't rush. Don't say, Допустите, чтобы она тоже помолилась. No. She Не doesn't know торопитесь you. ее. She doesn't know you. Она вас не знает. She need to hear from God. Она должна узнать Amen. от Бога. Don't Аминь. pressurize her. Every time you see Не on Sunday, торопитесь ее, не have you давите prayed? на нее. Have you prayed? Спросите, ты Have you молилась? prayed? Ты What? молилась? If you heard from God Если вы слышали от Бога, and you know that God is the one who will do that marriage, wait now, wait. и вы знаете, что Бог это сделает, то ждите. By the way, as soon as you give to tell to Sister Lagbaja, Как I только вы love сказали, you. сестра Лабаджа, я люблю тебя, I want to marry you. я хочу I've жениться. prayed. Я молился, I've received my я confirmation. получил ответ. Leave Sister Lagbaja. Оставьте сестру Лабаджа. Don't pressurize it with WhatsApp, Не Instagram. давите God, ее с allow her to Инстаграмом. hear from God. Allow her. Допустите, чтобы она услышала от Бога. Hello. Are you sure that you heard from God? Вы точно услышали от Why Бога? are you why the running? Why the rushing? Тогда почему торопитесь? Hello. Hello.
It's in the book of Genesis. I don't remember the chapter. Scripture Бытие says that написано. Isaac worked for Rachel for let me find it. For 7 years, and it was like a day for him because he loved her. 7 years. After working for Leah for 7 years, После того, как он 7 лет за Лея работал, он he еще 7 worked лет for Rachel для Рахиль because he работал, loved her. потому что And любил those ее. years was like days for him. So И why это are было you in a как дни для него. hurry? Поэтому почему вы спешите? Аминь. So we say the brother should not over spiritualize the matter. Поэтому, Please calm down. братья, не делайте это Don't be слишком like духовно. Akinde. Please calm down. Do not Пожалуйста, hurry the успокойтесь. sister. Please give her time Дайте ей время, for personal confirmation from God. чтобы она тоже получила ответ от Бога. Give her time to ask you questions. Дай тоже ей возможность спросить вам Please, вопросы. sister, you have the right to ask questions. Пожалуйста, сестра, вы можете спрашивать вопросы. Where are you taking me? Ты куда меня ведешь? What is your vision for life? Какое твое видение для жизни? If you get married, where are we going to live? Если ты ведешь, если мы войдем в брак, ты What is как the будем role of жить? the wife in it? How do you see a wife? Как вы видите жену? This is creation. Don't just go and enter because you saw Это- anointing. You know all this, Это my хороший son. I вопрос. know, Не I просто know. входите, потому что увидели помазание. I know. You know, we sister, we used to fall in love with the anointing. That is the problem. Сестры, мы обычно влюблялись в помазание. We fall in love with the anointing. And when we Влюбляемся see в the помазание. anointing, Когда we think видим that помазание, мы думаем, we don't know that behind the anointing there's a real man. а брат за помазанием настоящий человек. Amen. Аминь. So don't be blinded with the anointing. Поэтому Ask не будьте questions. ослепленным помазанием. How Спрашивайте many вопросы. children? Сколько детей? Do you want me to stay at home after delivery to train the children for 2 years? Ты What is your хочешь, чтобы opinion? я осталась дома с детьми These до are 2 questions. года? Это хорошие вопросы. Yes, sister. Some husband will tell you that I want you to stay 2 years at home. Так, кто-то with the скажет, я children. хочу, чтобы ты 2 года осталась дома с детьми. Some men don't eat food that slept. You have to cook every day, sis. And you are Некоторые, just eating Indomie every day. How are you going to cope? некоторые нужно каждый день готовить. These are real questions. Marriage Это is not a настоящие вопросы. Брак это не просто Hello? любовь. I'm not communicating. Ask questions. Спрашивайте вопросы. Sister, I'm talking to the sister. Я Please, сейчас I beg you. сестрам говорю. Don't also waste the time of the brother. Тоже, сестры, пожалуйста, That is it. не Some of us, тратьте время братьев. as soon as you receive the answer, come and tell him. Как только у вас есть ответ, скажите ему. Don't say, if I talk no, you Не will think скажите, если я не скажу, I'm an easy girl. So what? Если я скажу так, он подумает, что я легкая девушка. Нет, Because there are cases потому что есть случаи, where the Lord first revealed to the sister that this is your husband. когда Бог показал сестре, это твой муж, And she cannot approach. и она не может But she's прийти. praying with people around that, mommy, Но она the Lord молится said с that this is другими. my husband. Маме, No, Бог please let сказал, us что pray, это let тот, us pray. пожалуйста, давайте помолимся. And now the guy come, he receive also, he come and И потом propose. он тоже получает, он приходит, And she will и говорит, say, Sister Lakbaja, и он скажет, сестра I love Лабаджа, you. я люблю тебя, I want to marry you. я хочу выйти за I тебя, prayed. потому что я молился. She will pretend again, let me А она also go and скажет, pray. «О, я тоже пойду Go and молиться». pray, you know the answer. no? Какое молиться? Ты уже знаешь ответ. We've been praying for 6 months. Когда For уже the 6 brother to месяцев come. You say, молилась, let me чтобы also go пришел, and а ты pray. no? говоришь, For what? я пойду молиться. Зачем? For what? Почему? For what? Почему? I'm not communicating. Я общаюсь с кем-то. Hello? Is somebody set free to this morning? Вы It's a lie. получаете Because what are освобождение. you praying again? You've been praying for 6 months. То что еще молиться? Вы уже 6 месяцев молились. Don't waste the brother time. Не тратьте время As soon брата. as you know, Как только вы знаете, we are in the body of Christ. We are brethren. It doesn't devaluate. It doesn't make you мы в to. теле Божьем. It doesn't devalue you. Okay? Don't waste the. Because some people will say 6 Не months. тратьте время. 6 months they are praying. They know the answer, sir. But they are praying. 6 месяцев 6 months they are молились. praying. Уже Praying for what? получили ответ. Amen. Аминь. And lastly, sister, И последнее. never throw away any proposal without funding from God.
Сестры, никогда не отказывайтесь от предложения, не узнав от Бога, Even if the guy looks like nobody. даже если он выглядит как никто. Amen. Аминь. And by the way, we are all fearfully and wonderfully made. Nobody doesn't look like И мы nobody. все прекрасно созданы в Боге. Amen. Аминь. Always go to God. Don't be Всегда snobbish. идите к Богу. Don't be snobbish. Не будьте снобом. Don't be snobbish. I Не had будьте снобом. a sister said Сестра сказала, when she was studying, she had many people who were proposing. она училась, и She was многие люди choosing. приходили, And now she was of age. предложили ее, и она отказывалась. She came to me, the pastor. Pastor, could I be Сейчас that? она уже времени, и она пришла к I miss пастору. my time. И она сказала, может быть, я свою Время пропустила. пропустил. You know what you came Время with the пропустила. prayer point? Pastor, just pray. Anybody that comes, I'm ready now. Тогда помолись, Pastor. пастор. Because when she was there, she was Любой, the кто most beautiful woman in the придет, church. я готова. Lady in the church. So you say, this one, big nose. This one, thin head. This one, big head. This one, no car. Потому This что если one, говорят, no например, house. этот нет работы, этот большая голова, Say, этот man of God, just нет, pray. это Anybody. человек Божий. I'm ready. Любой, я готова. Amen. Аминь. Let us stand this morning. Давайте встанем этим утром. We are going to pray for the lady. Мы помолимся за Sister, pray for yourself, Sus. Father. сестры. Помолитесь, Отец, Give me a humble heart дай мне смиренное сердце and let me see with your eyes. и дай мне видеть Твоими глазами. And we are going to pray for the brother, the boldness. И Some of you помолимся have seen the братьев boldness. за смелость. The boldness to take that step of faith. Смелость для братьев, Let's чтобы pray, сделать этот let's pray, шаг веры. sister. You are praying that, Father, a Сестры, вы humble heart, молитесь, дай мне смиренное сердце, a humble heart, смиренное сердце, a humble heart. смиренное сердце. Talk to the Lord. Говорите с Богом.